Всем привет! Сегодня хочу показать, как добраться до ремня ГРМ Citroen C4 1.6. Машина недавно куплена, и никто не знает, как там обстоят дела с ремнями, потому что хозяин бывший сказал, я не менял, проездил немного, поэтому неизвестно, что там. И вот было вчера холодно, появился какой-то шум посторонний. Вот в районе, где-то вот здесь, в районе ремня, роликов. Поэтому пришлось разобрать и посмотреть, что там происходит. Вот, для того, чтобы туда добраться, я вам сейчас покажу, какие нужны ключи. Потому что стандартными ключами, обычными там рожковыми головками, которые везде распространены, вы туда не доберетесь. Кое-что еще нужно. Поэтому давайте посмотрим. Вот, для того, чтобы нам сюда добраться, нам нужно будет открутить вот эту подушку. Она у нас крепилась, вот болты были. Вот он самый первый бок. Не там видно, не видно, видно, я думаю. Вот он ключик. А вот сюда ключик у нас идет вот такой. Это у нас ключик. Где он тут пишут они у нас? Е14. Это вот такая внутренний торкс. Вот, сейчас я выключу вот этот второй фонарь, что он нам, по-моему, мешает. Так, далее. И далее у нас идут еще болты. Получается, вот эти болты, да, мы вот здесь откручиваем и вот здесь. Вот, убираем мы вот эту подушку, мы ее вот снимаем. А далее вот этот кронштейн этой подушки держится вот на вот этих болтах. Вот их 3 штуки здесь. Здесь у нас тоже торкс. Ну, здесь торкс 50. Если будете до этих дел добираться, вот, пожалуйста, сейчас. Вот Т-50, я думаю, видно. Вот, дальше вот надо будет открутить вот это кронштейн. Сейчас я выйму. Вот он, этот кронштейн. Но перед тем, как это все сделать, надо подпереть двигатель. А для того, чтобы это сделать, надо снизу взять домкрат и подпереть. Сейчас покажу, как было в моем случае. Так, вот он, наш домкрат. Ну, в чем была проблема? Опять, здесь стоит защита двигателя. И ее нужно снять. Ну, снимать ее не совсем быстро, поэтому я решил поступить вот так вот. Если, как вы видите, это отверстие для слива масла в поддоне. Вот я взял домкрат от своего трафика. Сверху я поставил головочку. И она ровно упирается в пробку. И, соответственно, это все дело поднялось. Вот. Как-то вот так вот. Так что для того, чтобы это сделать, надо обязательно домкрат. Я не знаю, другим чем-то. Туда ничего не заведешь, кроме как так, либо снимать придется уже тогда поддон. Или не поддон, а защиту. Так что пойдем наверх. Так, дальше, для того, чтобы добраться нам дальше, у нас получается еще здесь находится ремень, который поликлиновый, который уже на данный момент он снят. Вот, видите, его нет. Но его надо будет снять. Для этого понадобится ключик на 15 головочки. Для того, чтобы снять вот этот вот ролик. Сейчас я его одену, чтобы вы увидели, где он все-таки находится.
Я думаю, видно. Вот. Снимаем этот ролик и снимаем ремень. И вот после демонтажа этого ролика обнаружилась проблема, где был стук. Вот. Я его немножко телепаю, и он гремит. Беда в чем? Вот подшипник здесь. Либо был подклинил, не знаю, вот чего он делает. Хотя стоял нормальный человеческий ролик японский, фирмы наши. Но почему-то он сделал вот так. Вот. Его придется заменить. Ремень, опять же. Я посмотрел. Ремень вообще в идеальном состоянии. Я не знаю, либо его меняли ремень, ролик не меняли. Как бы все тут красиво, ничего не полопанное. Ну, и видно, пробег у него абсолютно небольшой. Поэтому ремешок мы оставляем. Если кому интересно, вот его маркировочка 6ПК 1070. Сделан он был у нас. Его у нас тут написано. Что-то я не пойму. По-моему, Румыния. Ну, за дело такое. Значит, завод Кантитеч находится в Румынии. Я так понимаю. Вот. Дальше. Для того, чтобы нам снять вот эту защиту, нам понадобится головочка такая манюня. Это шестерочка. Вот она. Это будут у нас 1, 2, 3. Вот так, я думаю, лучше видно. 1, 2, 3. Затем вот внизу еще один винт. Даже болт получается, да? Все-таки не винт. И вот еще один. Это мы будем ключиком на 6 откручивать, головочкой вернее. И далее. Там внизу. Вот я вижу. Сейчас покажу. Попробую во всяком случае. Где оно там? Не видно. Какая-то беда. Вон внизу. Видно, вот, видите? Вот. Это на 10 у нас будет болт. И с обратной стороны, с той стороны демпфера, такой же самый болт на 10. Открутил их, мы сможем добраться уже до нашего ремня. Вот таким образом. Оп. Вот наша защита. Мы ее откладываем пока сюда. И здесь мы видим уже ремень ГРМ. Шкивы распредвала 2. Наш ролик натяжной. Дальше видна вот она помпа видна у нас. Дальше сам шкив коленвала и вот еще обводной ролик. Вот он, да. Ну, по ремню я так посмотрел, ремень в идеальном состоянии. Вот, я думаю, вот так видно. Вот ремень. Вот сам ролик. Поэтому я их трогать не буду. Я так понимаю, что их меняли. Вот он. Вот наш натяжитель, который все о нем говорят. Ремень натягивается сам. Все здесь нормально. Можно освободить и попробовать. Он не болтается. Вот я ремень освободил. Ролик не болтается. Ну, все красиво, как бы я даже так на вид смотрю.
Ничего здесь делать не нужно. Вот он ремень. Даже вот так поближе еще сейчас покажу. Короче, все здесь идеально. Поэтому проблема была вот в том ролике. Ролик я как бы по оригиналу не заказывал, не искал, потому что надо срочно. Я просто поехал и купил ролик в магазине автозапчастей. Как бы, да, ролик хороший. Фирмы СКФ. Сейчас покажу. Просто чтобы не искать именно прямо то, что здесь стояло. Ролики эти абсолютно много где применяются, поэтому не стоит заморачиваться. Человеческий ролик купить, главное, чтобы были размеры. Наружный диаметр у него 60, внутренний диаметр 17. Вот как-то так. Стоит этот ролик $10. Так что мы его сейчас поставим на место. Все соберем в обратном порядке. И поедем дальше. Вот. На этом закончим. Кому понравилось, ставим лайки, подписываемся на канал. Всем пока.